да что значит город с яйцами, означает то, что люди, у людей есть единиц люди готовы стоять за свой город, готовы стоять за свою Украину, за свою страну. И в то же время я довольна тем, что в прошлом году хватило у наших ребят и мужества, и разума, и благоразумие и доброты остановиться вот именно на яйцах, да, что мы можем спокойно смотреть друг другу в глаза, да, что не было людских жертв, это очень важно. И фестиваль – это нагадывание того, что Запорожье такие проявления не пройдут, что Запорожье – это Украина, и Запорожье – за едину силу Украину фестиваль насыщенный, фестиваль має, дитячий майданчик, має такий литературный майданчик, має майданчик с песенковыми студиями. Мы подали, хотим развивать, чтобы на наступный рік це вже інший фестивалю, і всі ми задіяні в цьому. Вообще всего 15 ящиков мы планируем распродать все. Я думаю, у нас это получится, у нас все очень хорошо пошло. Три ящика уже продали сегодня, конечно, важный посыл, это именно вот самое-самое основное, да, почему я здесь. Это то, чтобы очередной раз заявить о том, что Запорожье – это Украина. Вот, и о том, что мы готовы стоять за свой город. Потому что если ребята там на передовой, да, каждую минуту рискуют своей жизнью, не боятся, то почему мы здесь должны бояться того, что мы украинцы? В своей стране, на своей земле.